Вика, представь, что ты смогла бы стать любым животным. В кого бы ты хотела превратиться? Я бы стала птичкой, такой маленькой, самой маленькой в мире. Вика, какая птичка на земле самая маленькая? Этого я не знаю, но сейчас узнаю. Шкет-знайки, прием, нужна ваша помощь. Привет, Вика, ты нас вызывала? Какой вопрос? Мы вас вызывали. Скажите, какая птица в мире самая маленькая? Самая маленькая птичка в мире – колибри пчелка. Ее длина не больше 6 сантиметров, а весит она меньше 2 граммов. Живут колибри пчелки только на Кубе, обычно в лесах, питаются нектаром цветов. Кстати, именно поэтому их называют пчелки. Чтобы выжить, колибри должна собирать нектар с 1500 цветков в день. Интересно, что днем и ночью у колибри разная температура тела. Днем она высокая, 43 градуса, а ночью низкая, меньше 20 градусов. А в России маленькие птицы есть? Конечно, во-первых, это охристый колибри. Длина его тела меньше 9 сантиметров, а вес не превышает 4 граммов. А во-вторых? Во-вторых, в хвойных лесах России обитает птичка желтоголовый королек. Ее еще называют северным колибри. У королька есть особенная черта. Это яркий хохолок на макушке. Длина тела птицы меньше 9 сантиметров, а вес от 5 до 7 граммов. Питается королек личинками и яйцами насекомых, а также семенами. А еще у королька очень красивый голос. Теперь нам все ясно. Спасибо, шкет-знайки. Пожалуйста, появятся вопросы, зовите. А сейчас нам пора. Еще увидимся. Пока-пока. Ну вот, я бы стала колибри пчелкой. А ты? И я тоже. Мы же с тобой подруги.